Ну вот такая у нас сегодня погода в Краснодаре. 22 июня. Сильный дождь, все затянуто. Вот такая погода пришла на юг России. Не только сильный дождь, но и сильный ветер поднялся. С утра было еще солнышко, тепло. А вот буквально за 15 минут тучи все стянуло. И вот сильный дождь с сильным ветром.